Российская авиация случайно нанесли удар в Сирии по бойцам поддерживаемой американцами оппозиционной группировки. Об этом передает агентство Интерфакс со ссылкой на западные СМИ. Как утверждают источники этих изданий, соответствующее заявление сделал один из американских военачальников, имя которое не называется. Другие подробности пока не сообщаются. В свою очередь газета.ру со ссылкой на командующего войсками США в Ираке уточняет, что удар был нанесен по позициям оппозиционеров рядом с городом Эль-Баб. По его словам, в результате данного авиаудара есть погибшие. Количество жертв пока не называется. Ранее сообщалось, что 3 турецких военнослужащих погибли и еще один